러시아 예배 성도 여러분 안녕하세요. Всем привет, дорогие наши друзья. 코로나19로 인해서 우리가 함께 모여서 예배 드릴 수가 없어서 오늘 이렇게 영상으로 함께 예배를 드리려고 합니다. Как вы знаете, что из-за вируса и нашего состояния мы не можем вместе провести богослужение. И мы вот таким образом решили с вами быть вместе. 집에서 들으시는 거 영상으로 이렇게 들으시는 거 많이 어색하시겠지만 그래도 오늘 예배를 드리는 마음으로 잘 정돈해 주셔서 예배에 임해 주시기를 부탁드립니다. Конечно, понимаем, что такое богослужение еще непривычно, но желаем, чтобы мы были хотя бы таким образом вместе. 여러분 알고 계시죠? 우리가 더 어색해요. Как вы знаете, не только вам это неудобно, но и нам. 이제 우리 함께 하나님 앞에 찬양하겠습니다. А теперь давайте вместе похвалим Бога. 우리 나는 하나님을 예배하는 예배자입니다. 우리 함께 찬양하겠습니다. Давайте вместе споем нашу песню славы. Я искренне служу нашего Бога. Я искренне служу Тебе, мой Бог, поклоняюся. К Тебе не я служу, поклоняюсь моему Отцу. Моя душа зрает на Твою благодать, мое сердце зрает на Твою силу. Сей час я здесь, поклоняюсь Богу моему. Я искренне служу, я искренне служу Тебе, мой Бог, поклоняюся. К земле небесе я служу, поклоняюсь моему Отцу. Моя душа зрает на Твою благодать, мое сердце зрает на Твою силу. Сей час я здесь, поклоняюсь Богу моему. 우리 다 함께 하나님 앞에 사도신경으로 우리의 신앙을 고백하겠습니다. Давайте теперь прочитаем апостольский символ веры. 고백하겠습니다. Верую в Бога, Отца Всемогущего, Творца неба и земли, и в Иисуса Христа, единственного Его Сына, Господа нашего, который был зачат Святым Духом, рожден Девы Марии, страдал при Понтии Пилате, был распят, умер и погребен, сошел в ад в третий день, воскрес из мертвых, вошел на небеса и восседает одесную Бога, Отца Всемогущего. Оттуда придет судить живых и мертвых. Верую в Святого Духа, в святую великую Вселенную Церковь, общение святых, прощение грехов, воскресение тела и жизнь вечную. Аминь. 다 같이 기도드리시겠습니다. А теперь давайте вместе помолимся. 우리의 치료자 되시며 목자 되시는 주님의 이름을 찬양합니다. Прославляю нашего Бога Отца, который очищает и расселяет наши болезни и так далее. 온 나라가 코로나19로 인해 어려움을 겪고 있습니다. Вся страна страдает из-за коронавируса. 우리의 상황을 주님께 올려드리며 절대 선하신 주님만을 바라봅니다. Мы отдаем Тебе все наши трудности и смотрим только в Иисуса Отца. 코로나19와 최전방에서 사투를 벌이는 의사, 간호사, 공무원 등 바이러스 노출 현장에서 건강을 지켜주시고 속히 이 바이러스가 이 땅에서 소멸되게 하여 주시옵소서. Позаботь, пожалуйста, о тех руках, которые стараются преодолеть этот вирус, и сделай так, чтобы они не болели и у них не было никаких трудностей.
이 일로 인해 힘들어하는 우리 러시아어 예배 성도님들에게 주님께서 찾아가 주시고 위로해 주시며 격려해 주시옵소서. И, пожалуйста, Господь, будь вместе с теми, с друзьями, которые в трудных ситуациях из-за коронавируса, особенно в русскоязычном богослужении. 또한 질병으로 힘들어하는 성도님들에게 주께서 친히 안수하사 깨끗하게 낫게 하시고 경제적으로 어려움에 처해 있는 자들에게 주님의 넉넉히 채워 주시옵소서. И, пожалуйста, будь с теми, которые сейчас в данный момент болеют из-за коронавируса. Прослави их так, чтобы Твоя слава и Твоя любовь проникла и исцелила их болезнь. 코로나19로 인해 우리 교회와 성도들이 각각 가정에서 예배를 드리게 되었습니다. Из-за госситуации все наши служащие пришлось так, чтобы служить русскоязычное богослужение у себя дома. 우리가 어디에서 예배를 드리든지 오직 주님만 홀로 영광 받으시는 예배가 되기를 원합니다. И желаю, чтобы в каких ситуациях мы не были и в каких местах не были, мы смотрели только на Тебя, Господь. 각 처소에서 예배드리는 성도님들의 마음을 오직 주께만 향하게 하시고 말씀을 듣고 힘을 얻고 주님께 더 나아가는 시간 되게 하여 주시옵소서. И, пожалуйста, сделай так, чтобы мы обратились только к Тебе, Господь. 말씀을 증거하시는 김정진 목사님께 성령님의 함께 하셔서 주의 권능으로 더하게 하여 주시옵소서. И прослави нашего пастора Кима, чтобы он нам передавал те слова Твои, которые нас подбодрило и позаботилось. 예배의 시종을 주님께 주관하시기를 원하며 이 모든 말씀 우리 주 예수님 이름으로 기도드렸습니다. 아멘. Господь, все наше богослужение мы отдаем Тебе, и мы обращаемся только к Господу. И эта молитва, и это богослужение мы отдаем нашему Господу Отцу. Во имя Господа мы молились. Аминь. 오늘 우리에게 주시는 하나님의 말씀은 욥기 1장 1절에서 5절 말씀입니다. Сегодняшнее слово Господа наше это Иов, 1 глава, с 1 до 5 стих. 우스 땅에 욥이라 불리는 사람이 있었는데 그 사람은 온전하고 정직하여 하나님을 경외하며 악에서 떠난 자더라. Был человек в земле Уц, имя его Иов, и был человек этот непорочен, справедлив и богообязен, и удалялся от зла. 그에게 아들 7과 딸 3이 태어나니라. И родились у него 7 сыновей и 3 дочери. 그의 소유물은 양이 7,000마리요, 낙타가 3,000마리요, 소가 500결이요, 암나귀가 500마리며 종도 많이 있었으니 이 사람은 동방 사람 중에 가장 훌륭한 자라. Имение у него было 7000 мелкого скота, 3000 верблюдов, 500 пар волов и 500 ослиц и весьма много прислуги. И был человек этот знаменитее всех сынов Востока. 그의 아들들이 자기 생일에 각각 자기의 집에서 잔치를 베풀고 그의 누이 3명도 청하여 함께 먹고 마시더라. Сыновья его сходились, делая пиры каждый в своем доме свой день, и посылали и приглашали 3 сестер своих есть и пить с ними. 그들이 차례대로 잔치를 끝내면 욥이 그들을 불러다가 성결하게 하되 아침에 일어나서 그들의 명수대로 번제를 드렸으니 이는 욥이 말하기를 혹시 내 아들들이 죄를 범하여 마음으로 하나님을 욕되게 하였을까 함이라. 욥의 행위가 항상 이러하였더라. Когда круг пиршественных дней совершался, Иов посылал за ними и освящал и их. Вставая рано утром, возносил все сожжения по числу всех их. Ива говорил Иов: может быть, сыновья мои согрешили и похвалили Бога в сердце своем. Так делал Иов во все такие дни. 아멘. Аминь. 러시아 예배 성도 여러분, 참 나라가 어렵고 힘든 상황인데 모두 다 평안하시기를 축복합니다. Служители русскоязычного богослужения, конечно, сейчас мы все в сложных ситуациях, но желаю, чтобы в вашей семье и в вашем сообществе было все по имени Господа.
코로나19로 인해서 온 나라가 어렵고 힘든 상황 속에서 우리 성도들이 주님의 이름으로 믿음으로 일어나야 할 줄 믿습니다. Из-за коронавируса мы всех в сложных ситуациях, но мы верим, что наше русскоязычное богослужение с верой и с любовью это продержит. 이 상황을 뛰어넘어서 우리 러시아 예배 성도들 모두가 그렇게 승리할 수 있기를 간절히 소망합니다. И пастор желает, чтобы мы победили эту ситуацию. 오늘은 욥기 말씀을 통하여서 우리 하나님의 말씀을 나누려고 합니다. Сегодня мы хотим поделиться с словами Господа от Йова. 욥기는 욥이라고 하는 사람의 이야기를 말씀하고 있습니다. Как вы знаете, глава про Йова это история одного человека по имени Йов. 우스라고 불리우는 지역에 욥이라는 사람이 살고 있었습니다. В районе Ус жил человек по имени Йов. 그 사람에 대해서 성경은 4가지의 표현으로 그 사람을 설명해주고 있습니다. В Библии описано про этого человека по разными видами. 첫 번째는 온전하다, Первое, он был непророчен, 그리고 정직하다, и он был справедлив, 하나님을 경외한다, богобоязен, 악에서 떠난 사람이다. и он удалялся от зла. 그러면 성경이 이 욥에 대해서 칭찬하는 것을 아끼지 않고 있는 것을 볼 수 있습니다. И вы можете заметить, что Библия комментирует про Йова. 참 멋진 표현이지요. Это очень значительно. 성도가 온전하고 정직하고 하나님을 경외하고 악에서 떠난 사람은 아마 가장 모범적인 신앙인이 아닐까라는 생각이 듭니다. Поскольку можно сказать, что Йов был отличником, который объясняет Библия. 그러한 욥을 하나님께서 사랑하셨고 그래서 그가 이 세상을 살아가는데도 하나님께서 복을 허락해 주셨습니다. Такого Йова любил и Бог. Из-за этого, когда он проживал на земле, Бог дал много-много благословения в его жизни. 여기서 우리가 오해하면 안 되는 것이 있겠지요. И, конечно же, мы не должны запутать. 세상에서 살아가면서 어려움을 당한다고 하나님의 벌을 받는 것이라고 생각할 수는 없을 것입니다. Конечно, нельзя думать так, что если мы не получаем благословения в сложных ситуациях, это не значит, что Бог не с нами. 그럼에도 불구하고 하나님께서 사랑하시는 이에게 이 세상 가운데 복도 허락하신다는 사실도 깨달을 수 있습니다. Это не значит, что Бог нам причиняет какого-то зла, и это не значит, что Бог каким-то либо делает нам плохое дело. Это все равно Бог нас любит, и за это в каких-либо ситуациях после всего прохожденного Бог нас прославит. 우리 찬송가 중에 받은 복을 세어 보아라라고 하는 찬송가가 있거든요. В слове песни, в песне нашего славы есть такие вот слова в припеве. Надо посчитать благословение, которое нам дал Бог. 욥기는 욥이 받았던 복을 하나하나 세어주는 것을 볼 수 있습니다. И в этой главе Йова мы можем прочитать, что какие подарки он получил от Бога. 첫 번째로 이야기하는 것은 자녀에 대한 복이 있었죠. И первое здесь описывается о том, что у Йова было много детей. 그는 자녀가 많았습니다. У него было очень много сыновей и дочерей. 지금 이 시대는 자녀를 많이 낳지 않는 것을 복이라고 할지 몰라도 당시에는 자녀가 많은 것은 그 가족의 힘을 상징하는 것이었기 때문에 복이었습니다. В наше время много иметь детей это не значит, что можно назвать хорошим. Но в то время, когда же проживали наши персонажи, иметь много детей, это значит, что дает силу своему клану. Из-за этого это значит очень большое благословение. 성경의 여러 부분에서는 그래서 자녀를 많이 낳은 것이 복이다라고 설명하고 있습니다. Из-за этого в Библии описывается тоже так, что если иметь много своего ребенка, это значит большое благословение. 욥에게는 아들이 7명이 있었습니다. У Йова было 7 сыновей 그리고 딸이 3명이 있었습니다. и трое дочерей. 여러분 아들과 딸 합쳐서 10명이지요.
Вот, если посчитать, то у него было 10 детей. 우리가 숫자를 꼭 큰 의미를 부여한다는 것은 쉽지 않은 것이겠지만요. Конечно, это не значимое число и не имеет какого-то значения. 그럼에도 불구하고 성경에서 10이라고 하는 숫자는 꽉 찬 수다, 꽉 차서 다 채워진 숫자다라고 표현할 수 있습니다. Но в Библии число 10 это значит какое-то полноценное число, которое объясняет, что закрыто и полно. 아들이 7이고 딸이 3이라고 하는 말씀은 결국에는 이 욥이 세상에서 꽉 찬 복을 받았다라고 하는 것을 함께 설명할 수 있는 내용이라고 할 수 있습니다. И если это глубоко посмотреть, что это можно, и это значит, что Иов получил полноценное благословление и этим 10 цифрами. 10명의 자녀를 두고 있을 뿐만 아니라 또 재물도 많은 사람이었다라고 성경이 표현하고 있습니다. Несмотря на своих детей, у Иова были не только такие благословения, у него были еще очень много денег. 성경이 이렇게 표현하고 있거든요. Библия описывается вот так. 양이 7,000마리다. У него было 7000 мелкого скота, 낙타가 3,000마리다. 3000 верблюдов, 그리고 소가 500결이다. 500 пар волов 그리고 암나귀가 500마리다. и 500 ослиц. 그리고 종도 많이 있었다. И у него было весьма много прислуги. 여러분 지금 성경에서 의도적으로 7,000마리와 3,000마리를 붙여서 표현했고요. И здесь надо посмотреться, что Библия специально описывает, что 1007 мелкого скота и 3000 верблюдов вместе. 그리고 소와 암나귀 500마리와 500마리를 붙여서 설명하고 있습니다. И разделено с этим здесь описывается 500 пар волов и 500 ослиц. 아까 말씀드린 대로 여러분 열이라고 하는 숫자가 꽉 찬, 다 채워진 숫자라고 한다면 И как только сказал пастор, что если цифра 10, что это полноценная цифра, 양 7,000마리와 낙타 3,000마리를 합쳐서 10,000마리에 그래서 10에 열에 1,000배가 되는 그러한 숫자를 가진 그러한 부자였다라는 것을 표현하는 것입니다. здесь можно посмотреть, что 7000 и плюс 3000, здесь можно получить цифру 10 тысяч. И если это посмотреть, тогда можно знать, что Господь благословил так, что 10 раз больше, чем цифра 10. 또 소가 500결이 암나귀가 500마리라고 하는 것은 결국에는 500 그래서 1000마리라고 하는 10의 100배가 되는 꽉 찬 수 열의 100배가 되는 그래서 역시 부유함을 상징적으로 표현하고 있는 것입니다. И здесь тоже у него было много скота, 500, и еще здесь можно других 500 скотов заметить. Если это все добавить, то получается 1000. И здесь означает, что Господь еще раз в 1000 благословления подарил Йову. 그럼에도 불구하고 상징적으로만이 아니라 그렇게 정말로 많은 재물을 가지고 있었고 또 많은 종들을 거느렸던 그러한 욥은 부자였다. 우스 땅의 부자였다라고 가르쳐주고 있습니다. Можно заметить, что Йов был богатым человеком в районе Ува. И это не только какой-то, значит, большой символ Библии, но это и в прямом смысле можно заметить, что Йов был благословлен от Господа. 욥은 그렇게 자녀가 많은 복도 또 재물도 많은 복도 받았던 그렇게 복받은 사람이었다라고 표현하고 있는 것입니다. В общем, можно объяснить, что Йов был благословленным человеком, который Бог любит Йова. 그런데 여기에서 끝나지 않습니다. Но на этом не заканчивается. 성경은 그의 성품에 대해서도 잘 설명해주고 있습니다. Библия описывает не только о богатой ситуации Бога, Иова, но и какой он был характером. 그는 진실하고 정의로운 하나님의 사람이었습니다. Библия характеризует Иова, что он был честным приятелем. 성경은 그에게 동방 사람 중에서 훌륭한 사람이었다라고 표현하고 있습니다. Библия описывает, что он был один из самых хорошим и великолепным человеком из этого места. 그가 얼마나 훌륭한 사람이었느냐 하면 그 자녀들을
잘 교육하는 하나님 앞에 깨끗한 자녀들이 되기를 그렇게 교육했던 사람이었음을 가르쳐주고 있습니다. И Библия описывает, что Иов был настолько честен перед Господом, что он таким же образом воспитывал и своих сыновей. 자녀들이 잔치를 하고 나면 혹시라도 그들이 잔치 중에 하나님 앞에 죄를 짓지 않았을까라는 그러한 염려 속에서 그들을 성결하게 하는 번제를, 그것도 그 인원수대로 번제를 드렸던 것을 볼 수 있습니다. Всегда после каких-либо праздников своих сыновей Иов возносил все сожжения в число всех их, что и говорил, что может быть, мои сыновья и мои дочери согрешили какие-то плохие поступки из-за этого перед Господом. И преодолеть все это Бог всегда давал своих детей перед Господом. 성경은 그가 그렇게 훌륭한 사람이었다라고 가르쳐주고 있습니다. И это описывает Библия, что это очень хорошие и честные были поступками перед отцом. 그는 자녀도 많았고요. У него было много сыновей и дочерей. 그는 부자여서 재물도 풍성하게 가졌던 사람이었고요. Он был богат. 그는 성품도 아주 좋았던, 믿음도 좋았던 훌륭한 사람이었습니다. Он был честен и верующим. 여러분 부럽지 않으세요? Незавидно, да, такому человеку? 정말 다 가진 사람이잖아요. У него есть все, что мы хотим. 우리가 이런 것들을 부러워하는 것은 사실은 우리 사람이라면 모두 다 아마 다 마찬가지일 것입니다. Если мы человек, конечно, у всех... 어느 날 요백의 종들이 와서 상황을 보고합니다. И вдруг внезапно какой-то день приходят прислуги и объясняют какую-то ситуацию. 종들이 소와 나귀를 치고 있을 때 스바 사람들이 와서 그 소와 나귀를 다 빼앗고 칼로 종들을 죽였다라고 보고합니다. В какой-то день, когда прислуги скотили своих животных, пришли люди из Свы и украли всех скотов и убили всех прислугов. 그 이야기가 채 끝나기도 전에 또 다른 종들이 와서 또 보고를 합니다. Но даже пока еще даже не закончилась эта история, приходят еще другие прислуги и говорят какую-то другую историю. 하늘에서 불이 떨어졌다는 거예요. Вдруг из неба выпал огонь. 그래서 양을 치고 있을 때 그 양들과 종들을 다 살라서 태워서 그래서 죽었다라고 보고합니다. Из-за огня умерло много прислугов и умерло много ослиц. 그 이야기가 또 끝나기도 전에 또 다른 종들이 와서 보고합니다. И после этого приходят еще другие слуги и говорят про другую ситуацию. 갈대아 사람들이 때를 지어서 그래서 와서 낙타를 치고 있는 종들에게 공격하고 빼앗고 그리고 종들을 칼로 죽였다라고 보고합니다. Пришли люди из другого района и убили всех прислугов и украли всех верблюдов. 여러분 여기에서 끝나는 게 아니고요. 더 큰 상황의 보고가 또 있습니다. И не на этом только заканчивается сложность Иова, но и еще появилась большая сложность в Иова жизни. 낙타를 빼앗기고 종들이 죽었다는 보고가 끝나기도 전에 또 다른 종이 와서 보고합니다. Приходит еще другой слуг и говорит о том, что случилось. 욥의 자녀들이 그 아들의 집에서 음식을 먹고 포도주를 나누며 함께 잔치를 벌이고 있는데 집이 무너져서 자녀들 모두가 죽었다라고 보고합니다. Когда сыновья и дочери были вместе, когда у них был пир, случайно упал дом, разрушился дом, и из-за этого все дочери и сыновья погибли в этом же месте. 욥은 정말 하루아침에 날벼락과 같은 그러한 소식을 그러한 상황에 놓이게 됩니다. Иов вдруг за один день потерял все. 욥은 하루아침에 너무너무 어려운 일을 당하게 되고 날벼락과 같은 소식을 듣게 됩니다. Иов за один же день получает невероятные новости и попадает в ужасную ситуацию. 오늘 이 말씀을 통해서 욥에게 있는 상황 속에서 오늘 우리의 삶에 함께 비춰보고 싶습니다. И
И мы хотим как бы примерить ситуацию Йова в нашей жизни. 욥기 1장의 진행이 욥의 경건과 그리고 욥의 번영, 욥의 풍성한 그러한 번영과 부유함에 대해서 가르쳐 주고요. В первой главе Йова описывается, настолько он был благословен, и какие у него были, насколько у него была богатая семья, и какой он был характер. 앞부분에서 극대화된 번영과 극대화된 욥의 아름다운 모습을 보여주고 나서 그 다음에 큰 환난을 맞이하는 재앙을 맞이하게 되는 욥의 모습을 보여주고 있습니다. Мы можем посмотреть, что вначале у него было очень много чего, которое он получил от Бога, но теперь в конце он получает невероятную ситуацию, которую он даже не ожидал. 욥기의 저자가 앞부분에서 이렇게 번영을 이야기하고 뒷부분에서 그 내용에 대해서 이렇게 재앙과 환난을 당하는 모습을 보여주는 것은 이 욥기 1장을 통해서 욥기의 저자가 우리에게 주고 있는 교훈이 있기 때문입니다. Поскольку это значит, что писатель этой главы хочет нам объяснить, что какие у него были сначала хорошие дни, но потом он получает, и сложные дни. 그 교훈은 한 가지입니다. И это нас учит одному. 이 한 가지의 중요한 교훈을 우리가 놓치면 안 됩니다. И мы не должны забыть это понятие. 경건과 번영과 이 세상의 모든 그러한 부유함들이 우리의 환난과 재앙으로부터 우리를 지켜줄 수 없다라고 하는 사실입니다. И это нас учит о том, что даже если мы богаты и каким-то либо образом мы напоены, все равно это нас никаким-то либо образом может нас спасти от каких-то сложных ситуациях. 그럼에도 불구하고 사람들은 그렇게 조금만 가져도 그것이 다 가진 것처럼 그것에 교만해지고 그것을 의지하고 살아가는 모습을 볼 수 있습니다. Но несмотря на все это, мы, люди, не можем от этого как бы освободиться. Даже если у нас не так много чего своего, мы не можем от этого разделиться. 사랑하시는 성도 여러분, Любимые наши служители, 물질은 우리의 의지가 될 수 없습니다. такие физические и денежные вещи не могут стать нашими надеждами. 그 어떤 부유함도 우리의 영원한 의지가 될 수 없습니다. И это не может стать нашей вечной надеждой. 그런 것에 의지하고 살아가는 우리의 모습이라고 한다면 오늘 우리는 잠시 있는 것에 만족하는 것밖에 되지 않을 것입니다. Это значит просто временное исчезновение. 오늘 성경은 세상의 부유함도 세상의 번영도 세상의 강함도 우리의 의지가 될 수 없다고 말씀하고 있습니다. И в Библии описывается, что какое-либо не было богатство или какие-либо не были благословения, которые мы не получили не от Бога, а просто из мира, это не станет нашими вечными надеждами. 성경은 우리에게 영원한 의지는 오직 예수 그리스도뿐이심을 말씀하고 있습니다. Библия описывает о том, что наша вечная надежда и наша вечная вера может только стать Господом. 여러분, 세상이 코로나19로 인하여서 많이 힘들어하고 많이 어려워합니다. Сейчас весь мир страдает из-за коронавируса. 하지만 사랑하시는 성도 여러분, Но наши любимые братья и сестры, 이때 의지할 분은 오직 예수 그리스도이심을 믿으시기 바랍니다. мы сейчас можем надеяться только на нашего Господа. 지금 의학으로도 또 상황으로도 도저히 이 일들을 해결할 수 없지만 이 모든 것도 하나님의 역사 안에 있는 줄 믿습니다. Мы верим, что мы не можем, наше человечество еще не может преодолеть эту трудную ситуацию. Но мы верим, что Господь нас все равно вместе с нами. 우리의 의지가 오직 예수뿐임을 기억하면서 오늘 우리를 구원하시는 하나님 앞에 우리의 의지를 두고 구하며 기도하며 나아갈 수 있는 우리 러시아 예배 성도들이 될 수 있기를 축복합니다. И я прославляю всех нас, наших братьев и сестр. Мы верим, что Господь все равно в каких-либо не было ситуациях Он с нами. Даже если коронавирус нам приносит какую-то трудность, но мы верим все равно, что Господь с нами.
우리는 머리로는 주님을 의지해야 된다는 것을 너무나 잘 알고 있습니다. Мы головой знаем, что надо надеяться только Господа. 그럼에도 불구하고 정작 이렇게 어려운 일을 당했을 때는 주님을 의지하는 것이 아니라 상황에 빠져서 절망하고 힘들어하고 두려워하는 그러한 마음을 우리가 갖는 것을 보게 됩니다. Но мы, люди, не можем только головой так думать. Мы смотрим на ситуацию, какая у нас сложная ситуация, и мы попадаем в печаль и в горе. 여러분, 마스크도 손소독제도 우리의 의지가 아닙니다. Вот маски и гигиеничные какие-то вещества, это все равно нам не помогут. 주님이 지켜주셔야 합니다. Господь должен нас заботиться. 오늘 우리가 마스크도 잘해야 되고 손소독제도 잘 써야 되겠지만 Конечно, мы должны соблюдать все наши сложные вещи. 그 어떤 상황 속에서도 우리를 붙드시는 우리 주님을, 오직 예수님을 붙잡을 수 있는, 예수님 앞에 기도하며 우리를 지켜달라고 도와달라고 기도할 수 있는 우리 모든 러시아 성도들이 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Но я благословляю, чтобы мы верили и мы надеялись сейчас в данный момент в Бога, даже если либо какие ни были мы в ситуации. 우리 주님이 다시 오실 그날을 기억하면서 기대하면서 오늘 주님을 의지하며 나아가는 오늘 하루하루의 삶이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. И желаю, чтобы мы помнили и надеялись, что каждый день, за каждым днем мы надеемся только, чтобы мы надеялись на нашего Господа Отца. 우리 주님 다시 오실 날을 기억하며 우리 마라나파 우리 함께 찬양하며 하나님 앞에 나아가겠습니다. Давайте теперь, вспоминая нашего Господа, споем нашу песню славы Маранафа. Расслаблясь, Тебя, Господь, всем народам на земле. Маранафа, Иисус Господь, о, приди скорее к нам. Дай прославлять и танцевать, народ возврати к себе Иисус. Встанем вместе, приготовим путь к Господу. Смирящий взяв свой крест пойдет до края земли, когда землю покроет слава Божья, на краю земли престим Господа. Маранафа, Маранафа, Аминь, приди скорей, Господи Иисус. Маранафа, Маранафа, Аминь, приди скорей, Господи Иисус. 우리 하나님 앞에 함께 기도하겠습니다. Давайте теперь помолимся. 이 시간 우리 이 영상을 보면서 우리 함께 한 30초에서 1분간 우리 함께 기도했으면 좋겠습니다.
지금은 이 모든 어려움으로부터 우리를 구원하여 주신 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 Теперь благословляешь всю нашу страну и преодолишь все эти трудности. 우리를 사랑하시되 끝까지 사랑하신 우리 하나님 아버지의 사랑하심과 И твоя любовь, которая любила нас до конца своей смерти. 우리와 함께 계셔서 우리를 지키시고 인도하시는 성령님의 은혜가 И благословение Святого Духа в любых либо ситуациях. 우리 코로나19로 어려움을 당하고 있는 온 세계와 이 나라 이 민족 가운데 И всех населения, всех стран, которые в трудных ситуациях из-за коронавируса. 그리고 이 어려운 가운데서 믿음을 지키려는 온 이 땅의 교회와 성도들 위해 И благослови всех церквей и служителей, которые даже в сложных ситуациях хотят быть верующим. 오늘 함께 온라인으로 예배하며 나가는 우리 러시아 성도들과 그 가정 위에 И благослови всех наших служителей, наших братьев и сестер, которые служат даже в таких ситуациях. 지금부터 영원토록 함께 하시기를 축원하옵나이다. Верую, чтобы ты был вечно